Щоранку на каналі Один Плюс 1. А Ромок Самир та запрошує гостей. У нас завжди багато цікавих гостей. І наступний гість я дуже радий представити сьогодні. У нас прилад жінка, красива жінка, це президент Одеського міжнародного кінофестивалю. Вікторія Цігіпка. Доброго ранку, що прийшла. Доброго ранку. А, Выглядает это просто супер. Спасибо. Ну, мы готовимся к одесскому международному кинофестивалю-2, который состоится в то же время с 15 по 23 июля 2011 года. Поэтому пользуясь случаем, я хочу пригласить всех на этот фестиваль и поблагодарить всех, кто был с нами на фестивале 2010 года, который состоялся в Одессе и особенно наших спонсоров Шустов и всех остальных тех, кто был не безразличен, и тех, кто потратил свое время и потратил его не зря и с большой пользой. Я на это очень сильно надеюсь. Виктория, вот вспомнили сегодня, вот только что 2010, да, детский международный кинофестиваль. Что происходило летом? Давайте вспомните в события. Давайте. Ну, то есть прекрасные цифры, которые были. Тогда внимание на экран. Броненосець Потьомкін хіба можна було уявити стільки глядачів на показі сьогодні мого радянського кіно? Але Одеса, море, літо і екран просто неба зробили свою магічну справу. Нестандартні рішення, якісна організація фестивалю для першого такого заходу навіть за багато позитивних вражень. Відбір конкурсантів здивував і бувалих членів журі. Це не комедії формату регочи до схочу, а інтелектуальне іронічне кіно. Після прем'єр галасливі вечірки та світські бесіди на березі моря так буде, а може буде навіть ще краще наступного літа на другому одеську. Денис Иванов приезжал до нас, презентовал фильм «Океан», Жака Перена, чекал на вас у нас в гостях, але вас не было. Он сказал, что Виктория Тиевка за кордоном. Что вы там делали? Обирали, какие фильмы будут Да, Да, работа, работа уже продолжается, <laughs> вернее, она как бы не останавливалась. Сразу после фестиваля команда заряжена полностью на фестиваль 2011. Достаточно много уже отборок прошло. Команда, в том числе и я, тоже по -по объездили уже... Скажу так, немало смотров это и Венеция, всем известно, это и в Москве было два фестиваля, два в одном, и завтра и Варшавский международный кинофестиваль, ну и впереди еще дальняя география, которую мы планируем посетить, это как минимум Пусан в Корее, угу. э, и Санденс и многие-многие другие. То есть, охотно не будет весь свет. Огромно. С точки зрения того, что да. будет презентовано на Одесском международном кинофестивале 2011. Что мы сможем увидеть сегодня? Будет очень интересно. То есть, помимо тех цифр, которые были в 2010 году, это 40 тысяч человек, которые прошли через фестиваль, в этом году рассчитано на цифру значительно больше, потому что всем очень понравилось позитива огромное, я думаю, количество людей, которые посетят фестиваль, будет значительно больше. потом картин, я думаю, привезем очень много хороших, потому что захватим очень дальние географии, помимо известных всех форумов, охватим еще, я думаю, азиатское кино активно mm -hmm. и многие-многие еще те географии, куда еще не доезжали отборщики из других кинофестивалей. А, поразим, я думаю, всех воображения а тем, что предложим а, тот же формат, который был с Броненосом Потемкиным, но предложим новое кино, это Супер кино, по-моему, мнению. Это Метрополис. На Фрица Ланге. Я думаю, что тот эффект, который был в период показа броненосца, мы не то что превзойдем, но мы как бы восполним те вот моменты, которые хотелось бы изменить, например, более большие экраны и другие спецэффекты. кино начинается с червоной дорожки Одесского международного кинофестиваля. кино, кино, начинается, то, кино почина... <с начинается с красной дорожки и заканчивается, и не заканчивается огромным количеством мероприятий, которые будут на фестивале 2011 год. Кроме того, еще есть некоторые тизеры, то есть очень много культурных событий, в том числе киношных событий, приконнектились к нашему фестивалю. Я не могу обо всем сейчас говорить, но мы ведем переговоры. Но в том числе и некоторые кинофестивали, которые будут спутниками нашего фестиваля в период проведения Одесского. Плюс пять площадок в городе, которым то, чего мы не сделали, не успели просто сделать в 2010 году, мы сделаем в этом году. Будет очень большой интерактив с народом. То есть очень много площадей, в том числе Греческая площадь, известная своим, своей историей и форматом, и возможности проведения там открытых кинопоказов, будут задействованы полностью в этом году. Виктория, вы Сейчас стежите за кинофестивалем молодежи, который траивает в Киеве. Приехало очень много зерок и миншофф, и Суфи Марсо, и Кристофер Ламберт. А какие стречки мы можем упобачить на вашем кинофестивале одесскому, какие сегодня показывают молодежь? Знаете, то есть мы ориентированы в первую очередь, на fresh fresh, то есть те фестивали, которые сейчас проходили, про Венецианские и так далее. То есть то, что дойдет до лета, наверное, это будут ближние фестивали, ближние, которые максимально близко будут расположены к одесскому, потому что мы хотим самое свежее все взять. То, что еще не будет в этом фишка нашего фестиваля. То есть если у нас были мировые международные премьеры и национальные, в этом году мы хотим, в следующем году 2019, хотим усилиться и дать больше мировых премьер, больше международных премьер. И чем ближе этот отборка будет к фестивалю, тем ярче и новее будут фильмы, которые мы покажем. Виктория, и не могу не запитать, коротко, с кем же, вы бачите, встигли поручкаться, из световых актеров и кого можно чекати из Голливуду? Наступ... Да. Кого запрошуете? А, при, приглашаем очень большое количество звезд. Я просто не могу сейчас назвать всех, но я думаю, что э, те имена поразят путовое по воображение. Потому что, я объясню причину. То есть очень многие законечены на какие-то мероприятия, которые будут происходить в течение года. Какие-то могут быть сбои изменения. То сейчас уже есть такие фамилии, которые ну просто, ну то есть, э, пусть это будет пусть, пусть это остается небольшим тизером. Единственное, что я еще могу сказать, что у нас есть очень экстравагантная, просто э, крайне экстравагантная программа, разработанная с немецким посольством, э, немецкие кинопоказы. Uh -huh. И это тоже может... Э, э, поразить воображение то ж, любого, кто присоединится к Одесскому кинофестивалю. Ну, что я могу сказать? Если у нас было порядка 200 звездных гостей на а, 2010-м фестивале, на первом, будет значительно больше. И яркость этих звезд будет, ну, просто масштабнее. В этом каждый, кто к нам приедет, сможет убедиться. Плюс мы развиваем кинорынок. То есть для Украины это вот, очень важное событие. Дякую. Виктория Виктория Тьгібка, президент Одесского международного кинофестиваля. Презентация этого кинофестиваля была у этого лета, но будущее очень большое у этого фестиваля есть. И спасибо. Що ви робите кіно цікавим? Спасіба вам большое. Далі перериваємося на невеличку паузу і, зокрема, дивимося історію дня. Дуже цікаво! Пілот бойового літака гейша дід за пультом. Такі сучасні фантазії батьків щодо майбутнього своїх дітей, і виразили вони це доволі незвичайно в оформленні дитячих колясок своїх малюків. Кулять ріванечкам єся говорять, що він похож на маленького ангелочка. Вот і мирішили зібрати, скажем, такої ложе для ангела в виде облачка. Такі паради батьків з тюнінгованими колясками проходять щорічно в багатьох містах України. Зусилля непоміченими не залишаються. Всі учасники параду отримують нагороди, а також море позитиву і незабутні емоції. Сьогодні ж 181 рік тому у США запатентували дитячу коляску. Чоловік Селін Діон поділився радістю у зв'язку з народженням близнюків. Рене Анджеліл розповів в пресі про свої емоції і щастя в суботу, об 11.11, .11, коли мені показали першого малюка, я розридався від щастя. Це дуже емоційний момент. І якщо ми не говорили про це один з одним, то постійно про це думали. Це дуже велика вдача, що ми стали батьками цих малюків. Ну, я нагадаю, що Селендіо народила двох хлопчиків-близнюків цими вихідними. А відтак це вже третя її дитина. Що ж тепер навіть відомі співачці знадобляться поради від нашої Марічки Падалко? Вона, до речі, теж тричі мама.